Он по профессии шлифовщик, окончил ГПТУ. Он по профессии шлифовщик, окончил ГПТУ. Одет как новичок-форцовщик и курит сигареты ту. Он молоку и пепси-коле предпочитает вино. Он молоку и пепси-коле предпочитает вино. И стать героем рок-н-ролла тайком мечтает давно. Он решил, я хочу делать то, что я хочу делать. Я хочу делать то, что я хочу делать. Я хочу делать то, что я хочу делать. Пусть будет лучше, хуже, чем не будет совсем.